Peugeot 21 года. В принципе, неплохо так сделан. Я думал, что чем машина новее, тем хуже, но могу признать, что все сидит, все четко, крепко, ничего не дребезжит. Даже вот эти вот части, которые у многих машин, включая там Mercedes, BMW, Audi, они очень так скрипуче сделаны. Peugeot 3008, нет, нормально. Даже удивительно. 21 год, все неплохо сделано.